В официальной медицине медуница лекарственная пока используется не очень активно, в основном для лечения легочных заболеваний, как источник флавоноидов и полифенолов. Зато в народной медицине у нее с давних времен довольно широкий спектр применения. Содержащиеся в медунице биологически активные вещества оказывают противовоспалительное, отхаркивающее и смягчающее действие при любой инфекции дыхательных путей, поэтому ее часто используют для лечения заболеваний легких. Для этого из травы растений и корней готовят настои, которые применяют также для лечения бронхитов, ларингитов, трахеитов, пневмоний, бронхиальной астмы, кашля, при охриплости голоса и даже при туберкулезе. Кроме того, настоями медуницы по рецептам народной медицины лечат желудочно-кишечные заболевания, дизентерию, поносы, геморрой, малокровие. Сок медуницы можно использовать как йод для обработки ран, а если нет возможности быстро получить сок, можно просто приложить измельченные листья этого растения к свежей или гнойной ране для ее заживления. Настой из медуницы. Для его приготовления нужно взять 2 столовые ложки измельченной высушенной травы медуницы и залить 2 стаканами кипятка. Настоять 2 часа, а потом процедить. Принимать по половине стакана 3 раза в день за полчаса до еды. Если у вас имеется только свежая трава медуницы, то ее нужно измельчить и количество увеличить в 2 раза. Для наружного применения при мочек, обмывании, ванн, полоскании настой готовят более концентрированный. Для этого берут 2 стакана кипятка и 4 столовые ложки сухой измельченной травы. Как приготовить чай из медуницы лекарственной? Его можно принимать при кашле, воспалениях слизистой оболочки дыхательных путей, при простуде. На 1 стакан кипятка нужно взять 1 столовую ложку травы. Залить и настаивать 10 минут. Принимать такой чай утром и вечером по 1 стакану маленькими глотками. Для усиления лечебного эффекта надо подсластить медом. Такой чай можно давать и детям. Длительность лечения медуницей зависит от тяжести заболевания. При лечении легочных заболеваний медуницу рекомендуют использовать в сборах с травами и настоями, укрепляющими иммунитет, такими как эхиноцея пурпурная, сироп бузины черной, солодкой, чабрецом, шиповником. Противопоказаний к приему этого растения нет, но, как и любые препараты народной медицины, их нужно применять с осторожностью, так как может появиться тошнота, особенно при приеме натощак. Возможно также индивидуальная непереносимость препаратов. С осторожностью нужно относиться к такому лечению женщинам в период беременности, при лечении детей до 3 лет, при запорах и при повышенной свертываемости крови. В любом случае никогда не будет лишним перед началом лечения консультироваться у вашего лечащего врача. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.